Хочу представить вашему вниманию незаменимого помощника в любом помещении и лучшего друга для каждой хозяйки. Беспроводной вертикальный пылесос от Xiaomi Dream H12 Pro. Данная модель предназначена для сухой и влажной уборки дома. С этим чудом уборка помещений становится быстрее, надежнее, качественнее и практичнее. С ним быстрая уборка грязи, пыли, жидкости не будет вызывать у вас чувство паники, так как в пылесосе есть турборежим. Этот помощник настолько умный, что даже оснащен авторегулятором мощности, согласно степени загрязнения поверхности, которая отображается на светодиодном дисплее, находящемся на рукоятке пылесоса. Если в вашем доме живут аллергетики, дети и животные, это незаменимая вещь в хозяйстве. В комплект данной модели входит насадка, держатель для аксессуаров и дезинфицирующие средства. Хочешь такого чудо-помощника? Срочно пиши в директ.